Подводный спиртопровод обнаружили украинские пограничники в Одесской области на границе с непризнанным Приднестровьем. Шланг диаметром 3 сантиметра проложили по дну Кучурганского водохранилища. С помощью такой нехитрой системы злоумышленники, очевидно, собирались перекачивать спирт с территории Приднестровья в Украину. Но воспользоваться спиртопроводом так и не успели. Шланг абсолютно новый и не имеет характерного запаха. На линии госграницы пограничники демонтировали трубу, ее длина составила полкилометра.